записал меня на длани. Я твердо знаю, ты со мной. Стою на каменной основе, хоть яростно бушует шторм, моя надежда в вечном слове, не поколеблется мой дом. Пускай сомнения вплотную, пусть мрак опасности таит, не поколеблюсь, одесную меня всегда Господь стоит. Для веры нет ветров и бури, ее фундамент на скале. Чем хуже виден цвет лазури, тем ярче блеск ее во мгле. Куда мне падать? Подо мною тепло отцовских крепких рук. Везде, дорогой земною, со мною он, мой верный друг. Аминь. Аминь.